Добрый день! В эфире Кицвель Тв, и я его ведущая Даша Кузенко. И сегодня мы поговорим о профессиях. Давайте познакомимся с нашими гостями Машей. Здравствуйте. Скажите, вы в первый раз в городе профессии Кицви? Да, первые. И на многих станциях вам удалось поработать? А, я побывала вообще на многих, да. А какая станция вам понравилась больше всего? Больше всего мне понравилась телестудия и фотостудия. Почему? Ну, потому что они мне показались самыми интересными, и они очень привлекли меня. Скажите, а вы уже решили, кем станете в будущем? Конечно. Кем именно? А я хочу стать актрисой. Расскажите, а почему вы выбрали именно... Она для меня показалась самой интересной и я люблю творчество этих людей. Чем она вас так привлекает? Ну, она меня привлекает своей, как бы такой, таким своим спокойствием, своей выдержанностью. И мне очень вообще нравится эта профессия. Я люблю играть роли в театре. А вы знаете, какие основные обязан обязанности у представителей данной профессии? Да. Какие? Ну, надо трудиться сильно, чтобы стать актрисой известной. Нужно не кидать руки с этого дела, которое ты начал, или с какого-то спектакля, или с какого-то фильма, который ты снимаешь. Ну, в общем, надо стараться трудиться, стать лучше. Как вы думаете, какие личные человеческие качества должны быть у представителей данной профессии? Ну, я считаю, это спокойствие, выдержанность, и э, самое главное это любовь э, к театру, к кино, просто любить свою профессию. Самое главное. Знаете ли вы какие-то знаменитых представителей данной профессии? Конечно, да. Может, кто-то вдохновит вас на выбор данной профессии? А, ну, меня вдохновляли разные актеры, да. А кто именно? А, ну, меня вдохновили, например, разные актрисы, которых я люблю, а также мои родственники, они всегда говорили, что из меня выйдет хорошая актриса, я как бы их слушала и решила все-таки попробовать начать это. А знаете ли вы, какие школьные предметы нужны для того, чтобы освоить профессию вашей мечты? Ну, я думаю, это какие-то предметы по языкам, потому что нужна дикция, нужно хорошее знание этого языка, вот. А как mm. вы думаете, почему именно этот предмет? Ну потому что вот я как уже сказала, дикция это, во-первых. Во-вторых, надо, э, как я сказала, уже тоже знать этот э, предмет хорошо, потому что нужно знать язык во время спектакля или кино, чтобы там не запнуться, или там не знать какого-либо слова. Вы знаете, а какие у вас оценки по этим предметам? Вообще самые хорошие. У меня вот именно гуманитарный склад мозга, в математике я ноль, а вот в языках отлично. Скажите, а известно ли вам о том, кем в детстве мечтали стать ваши родители? Да, конечно. Если да, то кем именно? Мама хотела стать дизайнером, а папа хотел стать программистом. А получилось ли у них осуществить свою детскую мечту? У папы да, а мама, на жаль, стала менеджером. А как вы думаете, почему так получилось? Ну, просто мама все-таки решила пойти в другом направлении, вот, и ее родители тоже говорили ей, что дизайнер это не ее профессия. Ну, она послушалась. К, сожале... К сожалению, наша Передача заканчивается. Спасибо всем участникам за такие полезные и интересные советы. До свидания в следующем выпуск выпуске.